Здравствуйте, товарищи! К нам сегодня притащили такую работку, сварить как бы несколько деталей. В будущем это, наверное, будет биокамин, как ребята сказали. Я, конечно, не знаю, реально ли это. Ну, вроде как, да, биокамин. Немножко вот тут они, походу, профилонились с размером. Немножко его нужно тут отпилить, там отпилить. И как бы вот эта деталь должна из серии лечь вот так сверху. Немножко тут борта отступить и положить два шва с двух сторон. И сделать боковые крышки. Якобы их надо изготовить вот из этих вот, ну как бы отрезков, которые я сейчас отрежу. Ебать, ты варишь, блядь, футболки. Какого хрена ты варишь футболки? Давно не загорал? Я на юге 5 лет не был, вот ты варишь футболки. Хоть какой-то заказ. Витамин D. Итак, товарищи, закончил я эту работу. Вот. Получился вот такой вот а-ля камин. Вот. Могу показать. Цвета побежалости, конечно, присутствуют. Никуда от них не денешься. Вот. Шовчик получился очень аккуратный. В принципе, тут не ракетные технологии. Вот. Заварил своим телом, можно сказать, заварил бока с двух сторон. Ну, как бы, как владелец просил, сие чудо получилось. Сейчас проверю всю эту вещь на герметичность. Чью-нибудь в него зальем. Еще горячий. Вот, полировать, наверное, он будет отдаваться на электрополировку. Ну и все, дело сделано. Как бы заказов я чувствую, а может не будет, а может будет. Не знаю, как там у людей. Вот, все. Всем удачи, всем пока. Сейчас еще сделаю фотографии.